Углошлифовальная машинка Dexton 1300E. Мощность 1300 Вт. Количество оборотов холостого хода от 3 до 11 тысяч оборотов в минуту. Диаметр диска 125 мм. Шлифовальная машина имеет удлиненную ручку, а также кнопку фиксации шпинделя для удобной замены круга. Особенностью модели 1300E является наличие регулятора оборотов. Теперь вы сами можете выбирать необходимый уровень оборотов. Модель 1300E комплектуется рукояткой и защитным кожухом.